Добрый вечер, Слава. Доброго вечер, вам сегодняшний поединок? Чего на поле? Игра получилась очень хорошая, напряженная. Знал, что эта команда нам по силам. Должны были брать свою первую победу по самоотдаче. В нападении отыграли вообще идеально. Создавали, бежали. Но не дорабатываем, не дорабатываем еще в защите. Банальные прострел на дальнюю штангу. Не успеваем, не замыкаем. Одинаковые голы пропустили. Вот этого не хватило. Мы знаем, что вы стали на захват нашей Украины с самого начала полноценного вторгнения. Большое вам дякую за вашу смелость. Бачим, что сегодня вам вы удалось выделиться от дворцовой работы и приехать до конкурсной команды. Дуже сумуйте за футболом, по вашим враженням, когда все ж таки удалось отвлечься от улюбленной справы, что удалось получить позитивные эмоции от На да, парни, прежде всего вам хотел сказать спасибо, что сделали такой турнир. Вот я с большим удовольствием вырвался сюда, потому что футбол это как психолог, как разнообразие какое-то от всего этого мрака, что нас окружает. Реально огромное вам спасибо за такую атмосферу. Вообще просто кайф. играем, получаем кайф. Несмотря на результаты, что мы в конце таблицы, мы еще наверстаем, наберем. Самое главное – получать удовольствие. Возможно, вы слепывали за вашей команды на вашем турнире. И как вам целом организация турнира? Возможно, сейчас выскочает, не выскочает. Скажите свою думку. несмотря на то, что это первый ваш турнир, хочется сказать, новый уровень комментатор смотрите на игры на наши игры когда присутствуют эмоции комментатора это непередаваемый уровень продолжайте в том же духе Я уверен что будете развиваться добавлять просто супер парни спасибо